Этот ролик побудил меня записать на вчерашний пост Александра Ивановича Колпакидзе. Я думаю, что он нас также слушать будет, как слушал стрим Анны Левашовой и Татьяны Митрофановой. Я так думаю, что он обиделся на название ролика. Но, Александр Иванович, мне хотелось бы вам напомнить, что первый такими словами бросаться начали вы. Именно вы. И причем в адрес Александра с Красного радио. Кстати говоря, я общаюсь с Александром и до сих пор общаюсь. И могу вам точно сказать, что я от него лично ни разу не слышала ваш адрес подобных слов, в отличие от вас. Ну и дальше я буду, наверное, действовать по вашему принципу. Так, а кто вам сказал, что Платошкин не за левое движение? Он, наверное, сделал для левого движения, но это на мой скромный взгляд, больше, чем все остальные вместе взятые блогеры. Несмотря на их такое огромное количество подписчиков на каналах. И вы пишете также: единство — это будет наша народная победа. Согласна? Согласна. Ну а где оно, это единство? Где? Вы разбираете, что Платошкин всех там раскалывает. Не вижу я этого раскола. Понимаете, он говорит то, что есть на самом деле, так, как видит он. Я сейчас говорю так, как вижу я. И, кстати говоря, оказывается, Платошкин дает какие-то наставления, скажем так, для записи роликов, эфиров. Поверьте мне, он вообще никаких никогда наставлений по этому поводу не говорит. И я говорю то, что думаю я, а не кто-то другой. Я еще пока не разучилась думать своей головой. Что меня еще побудило записать этот ролик? Совсем недавно Глазкова внесла в законопроект по поводу увековечения памяти Ленина. От вас я что-то не слышала о его поддержке. И это только Глазковой надо? Или Платошкину? Или мне? Нет, это нужно нам всем. Однако я от вас не услышала ничего. Поддержать, не поддержать. То есть вообще ни одного слова. И хочу, кстати, сказать, вот сегодня, 11 июля, Глазкова, опять же, в своем выступлении в Государственной Думе сказала о роли Сталина, о том, что его очерняют. А кто-нибудь еще из коммунистов это сказал? Я, честно говоря, не видела. Да, с одной стороны, я, в общем-то, и не слежу за выступлением. Может, кто-то и говорил, но как-то это так, это улетело в никуда. А вот Глазкова, да, Глазкова, женщина, не побоялась это сказать на всю Госдуму и, соответственно, на всю страну, будем так говорить. Теперь Платошкин пробрался в КПРФ, фракцию. Да никуда он не пробирался. Я не хочу повторяться, но я напомню о той роли, которую сыграл Платошкин и команда ДЗНС в 2021 году. Понимаете? И что только благодаря вот этой агитации, в Госдуму КПРФ взяло на 3 мандата больше. О чем вы тогда идет вообще речь? Знаете, Александр Иванович, у вас есть мой телефон, взяли бы и позвонили, и мы бы обсудили все ваши вот эти вопросы, которые вы хотите обсудить, причем публично. Ну, давайте обсудим, о чем разговор, и посмотрим, в общем-то, кто у нас за объединение левых сил, а кто нет. Ну, теперь по поводу зависти. Я не знаю, кто там чему кому завидует, но лично я вам, скажем так, не завидую. Я еще раз хочу напомнить, что вы, разбирая программу Платошкина, ее не поправили. Хотя я лично сама об этом вас просила. Внесите свои изменения, разъяснения. Внесите свои предложения, как вы видите эту программу. Я не знаю, дурак вы там или не дурак. Это вы сами себя, кстати говоря, назвали. Но вы этого не сделали. И не сделали до сих пор. А вот критиковать это можно. Это у вас отлично получается. Товарищ Колпакидзе, новоявленный коммунист, написал в своем посте, что он не хайпует. Вернее, он борется за народ, за обманутый народ. А Платошкин за кого борется-то? За олигархов, что ли? Кого он продвигает-то?
Он освещает работу депутата Глазковой, так как он еще, между прочим, является ее помощником. Что у Глазковой не так? Господин Колпакиди, вот простите меня, пожалуйста, за такой резкий тон, но это правда уже выводит из терпения. Это Платошкин-то хайпует. Не вижу за ним хайпа. У кого гордыня-то? Вам напомнить, как выступали в Левый фронт, ДСНС хотели работать, но почему-то работать не стали. А в Левый фронт вы какое разумное решение там принесли? Прибавились ли люди? Так вот, знаете, я вам скажу, Платошкину люди идут. Понимаете, идут, его слушают, потому что интересно, потому что говорит по существу, потому что говорит правильно. И он не скрывает в своих взглядах, что он за социализм. А вы поддержите законопроект Глазковой, выпустите ролик в конце концов, напишите пост, что это своевременно. Я от вас пока этого не вижу. Только одна какая-то говорильня. И, простите, вот действительно хайпажорство. От вас только и слышно: Платошкин, Платошкин, Платошкин. Как будто Платошкин виноват в бедах вообще всей страны. У вас не складывается такое ощущение, что Платошкин обвиняет в том, в чем он не виноват? Как у мракобесов, которые во всем обвиняют Ленина. Так и вы. А может быть, нужно обвинять не Платошкина, а тех, кто принимает такие антинародные законы? Нет, не так? Или вам страшно? А, кстати говоря, радио «Аврора» не хочет поддержать законопроект Анжелики Егоровны, членом ячейки которой вы являетесь? Пусть поговорят об этом. Ах да, я забыла, что товарищ коммунист Кирилл Рычков мне в личном разговоре сказал, что его цель – извести Платошкина. Зашибись, коммунист!